Бисмиллахи рахмани рахим, вальхамдулиллахи раббил алямин, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сегодня я хочу с вами поговорить об ингушской так называемой государственности. Еще в 1997 году, живя в Украине, будучи старшеклассником, я как-то написал об этом. Написал о том, что это фикция, еще в те времена. Еще в те времена, когда ингуши имели право сами выбирать главу своей республики. В те времена, когда еще у нас был пост президента Ингушетии. Сегодня этого поста нет. Мало того, ингушский народ лишен возможности на сегодняшний день избирать своего главу. Глава у нас сегодня фактически назначается. И эту манипуляцию в свое время сделал Евкуров, собрав манипулятивный съезд ингушского народа и проведя это решение через марионеточный свой парламент. Сегодня Евкурова нет. Сегодня Ингушетию возглавляет Калиматов. О нем я расскажу чуть-чуть позже. Но задаемся вопросом. Давайте зададимся вопросом, кто по факту управляет Ингушетией? Ингуши ли? Я специально посетил сайты республиканских властей. И вот что я обнаружил. Кто возглавляет и правит в Ингушетии? Я пройдусь по списку. Итак, председателем правительства Республики Ингушетия является Сластёнин Владимир Владимирович, не ингуш. Первый заместитель председателя правительства Республики Ингушетия Фурсов Олег Борисович, не ингуш. Заместитель председателя правительства Республики Ингушетия Фаттахов Тимур Наилевич, не ингуш, татарин. Министр финансов Ингушетии Дмитрий Дормидонтов. Министр имущественных и земельных отношений Республики Ингушетия Гамаюнов Константин Алексеевич. Министр промышленности и цифрового развития Республики Ингушетия Дорджиев Бадма Александрович, калмык. Министр внутренних дел по Республике Ингушетия Михаил Коробкин. До него был Дмитрий Богданович Кава. До него был Александр Трофимов. Заместитель начальника полиции по охране общественного порядка дагестанец Багамед Маммаев. Начальник управления Государственной инспекции безопасности дорожного движения Министерства внутренних дел по Республике Ингушетия Пасечный Алексей, не ингуш. Начальник управления Федеральной службы безопасности России по Республике Ингушетия Дмитрий Кечкин. До него был Сергей Чернышев. Начальник управления по вопросам миграции МВД по Республике Ингушетия А.Н. Петрашов. Начальник пограничного управления ФСБ России в Республике Ингушетия Резниченко Валерий Павлович. Ранее возглавлял пограничное управление Южной Осетии, кстати говоря. Начальник главного управления МЧС России по Республике Ингушетия Вячеслав Валерьевич Борисов, не ингуш. Начальник управления Федеральной службы судебных приставов России по Республике Ингушетия Шатин Максим, некогда прославленный Шатин Максим. Теперь, что касается Калиматова. Он, по большому счету, совершенно русифицированный человек. И это однозначно проявляется в его окружении, которое он себе подобрал. Итак, каково его окружение? 4 советника главы республики из 5 не ингуши. Первый. Советник руководителя аппарата антинаркотической комиссии Республики Ингушетия Антонов Игорь Анатольевич. Советник главы Республики Ингушетия Чернышева Юлия Юрьевна. Третий советник главы Республики Ингушетия Алешин Игорь Михайлович. Четвертый советник Республики Ингушетия Оренбургский Дмитрий Артурович. Пятым является Иса Костоев. Из 2 помощников главы республики 2 не ингуши. Первый – это у нас Борисов Андрей Викторович, и второй – Кумченко Сергей Алексеевич. Вот кто правит
ингушами. Тотально в самых главных ведомствах, естественно, прежде всего связанных с силовым блоком. Кстати, Росгвардию возглавляет ингуш, а все остальное находится в руках русских. Я бы хотел, чтобы ингуши задумались над тем, чем они гордятся. Я считаю, что гордиться нечем. У нас нет государственности, за которую мы должны держаться в составе Российской не-федерации. Вальхамду лилляхи роббил алямин. В конце я хочу, чтобы вы прослушали, что об Ингушетии говорит старейшина, уже покойный, Далгиш Долцин, Якуб Куштов. Могу сказать в заключение, республика находится под колпаком, и колпак это не ингушский, а искусственно сделано, чтобы мы правду не говорили. Пусть на меня люди не обижаются. Об этом я говорил на всех уровнях, везде, где я не говорю. И говорю вам, пользуясь случаем. Вот колпак этот очень тяжелый,